Осторожно, внимание! Внимание, внимание! Играют женщины! Да. Расскажи, пожалуйста, как ты придумываешь название комнат? И второй вопрос, как ты придумываешь название потока? Ну что, девчонки, потанцуем ламбаду? Я придумал. Ну как? А что, неправильно что-то придумано? Не-не, брат, просто интересно, как все это происходит. Я сел за компьютер, да, включил его. И потом так, название потока, ага, похуй. Все, раз и пошел поток. Все, вот так вот и придумываю. А название комнаты в... Конча. Ну я понял, как это название тебе пришло в голову? Красивое слово. Да, батя опять кринжует. Нахуй ты его позвал, душно стало. Гена, давай сиди молча. Тогда еще Яровинка позвать, чтобы пацаны вообще с подводной лодки не смогли даже окно открыть. Ты мне можешь объяснить, да, и вообще людям адекватным, а что за хуйня у тебя на канале? Почему этот кринж у тебя там вообще делает? Так, не включай, пожалуйста. Еще и название, пиздец. Просто... Привет, помнишь, мы с тобой встретились случайно около авиапарка в воскресенье вечером? Привет. Да, я поняла, что ты хотел? Привет. Как яркий лучик луны, твои глаза нежны, бесконечный источник безграничной теплоты, из края вечной зимы ты согреваешь душу. Хочу держать тебя за руку и твой голос слушать. Как яркий лучик луны, твои глаза нежны, бесконечный источник безграничной теплоты, из края вечной зимы ты согреваешь душ. Хочу держать тебя за руку и твой голос слушать. Как сложно срифмовать о том, что происходит, ведь мысли о тебе как сложно срифмовать рэпер приходят. И стука выбивает дверь с ноги и занимает все пространство моей лысой головы. Вот и сейчас, пока ты сидишь на паре, стараюсь выразить все чувства на гитаре. С головы и сердца в нотах и стихах рассказать о том, что увидел я в твоих глазах. Увы и ах, я поначалу постеснялся и твой номер не спросил, а просто глупо улыбался, наслаждался красотой бездонных глаз. А еще она поет и очень любит джаз. Все лучшее приходит, когда уже не ждешь. Так и ты пришла, как жаркий день, холодный дождь, да. Теперь хочу смотреть в твои глаза, что так нежны. Да, хоть дала как первый день весны, как робкий лучик луны. Как робкий лучик луны, твои глаза нежны. Бесконечный источник безграничной теплоты, из края вечной зимы ты согреваешь душу. Хочу держать тебя за руку и Просто, блядь, гениально. Случайно около авиапарка в воскресенье вечером. Привет. Да, я поняла, что ты хотел? А, я понял, про кого это. Ебать, я вспомнил, про кого это. Про кого, брат? Та самая, которая тебе понравилась, когда ты снимал видео с моим участием. Точно, ты ее нашел по факе 4 for you или как там? Да, ого. Япончик. Япончик, чел. Япончик тебя. Это Московское шоссе, да? На МКАД. Я понял. Заниженные, бесконечные источник безграничной теплоты, из края вечной зимы. Ну, можно, душу. Не, вообще, я сейчас вайп поймал. Я поймал вайп, чиллаут, чил, дрил, пил, налил. Насрал, поплакал, пошел, умылся. Я на вайбе и на чиле. И твои глаза нежны, бесконечные стволы. Ты как робкий лучик луны, твои глаза бесконечно нежны. Бесконечной теплоты, из края... Ты, Юсик, ты источник бесконечной теплоты. Вечной зимы ты согреваешь душу. Хочу держать тебя за руку и твой голос... Юсик, я хочу держать тебя за руку и твой голос слушать. Сложно срифмовать
о том, что происходит, ведь мысли о тебе... Юсик, ты знаешь, пойми меня правильно, мне надо так сложно срифмовать о том, что происходит. Не, брат, если ты влюбился, то так и скажи, не надо стесняться. Скажи, да, брат, я влюблен, поэтому моя душа поет, а не я пою. Здесь вопросов к тебе не будет, любовь такая штука, брат. Просто признайся, ты влюбился. Я... Вообще, этот трек я хотел посвятить Пене, но... Потом передумал. Я понял, то есть ты влюбился. А как-нибудь можно сделать фит с участником группы одной, которая поет про мелом? А кто это? Ну вот я не знаю, вот, ну может у тебя есть... Ты, возможно, да, шаришь. Связи есть у меня со всеми людьми очень влиятельными, поэтому если есть интерес, вопрос обсудится. Смотрю твои глаза, что так нежны, как первый день весны, как робкий лучик луны, как робкий лучик. Да, человек, когда влюблен, ведет себя безрассудно. Брат, я тебя не осуждаю, я был тоже влюблен когда-то. Я тоже был готов на все. Я когда любил, я был готов на все и на подобные песни тоже. Ты как яркий лучик луны согреваешь меня. Опа. Сокол, потише веди себя. Зачем ворошить прошлое? Эх, Синдл, да? Иди нахуй. Вот. Как робкий лучик луны, твои глаза нежны. Не, не такой танец. Нормально. Как робкий лучик луны, твои глаза нежны. Бесконечный источник безграничной теплоты. Из края вечной зимы ты согреваешь душ. Нормально. Все. Еще раз, я забыл текст. Мне стыдно. Ладно, брат, не надо стыдиться. Мелом. Ну вот это тоже же трек, он навеян романтическими чувствами. Я вот в тот день проснулся, а там на канале робкий лучик луны, ебать. Не понял. Мелом луны. О, братишка, привет. А да я порулю. Привет. Сейчас я заправлю только его, братишка, подожди. Я хочу на дубки его поставить. Садись, брат, назад. Сейчас я заправлю? Да-да. Ой, хочешь, я покажу, как я на дубки ставлю технику? Подожди, а куда бензин делся? А ты его не подобрал, он выпал. Подобрал? Нет. Подобрал, у меня его нету в инвентаре. Да? Ой-ой-ой, как так, братик? Сейчас, подожди, вот там сверху еще есть, но это какой-то баг был. Да, братишка, беда пришла не одна. Вот сейчас есть. Ну как же так, боже. Брат, нас атакуют. Да? Кто? Никого не вижу. Баг полон. Все, хуй, да. Я сейчас технику... Вставать на дубки это shift. Вперед. Я знаю, без тебя на дубарях выезжаю всегда. Хочешь, я покажу тебе, как на дубки техника поднимается? Это мой, ну, этот, Ямара F1. Опа, видал? Это крутилка. Сейчас просто в дубках едем. А куда мы едем? Едем в центр. Мы в центр. Блять, погоди, ой, братик, держись. По-моему, мы приехали. Не-не, пока еще не приехали. Хочешь, я тебе... Ну, тихо, уту сюда, блядь. Опа, пизда, да? Опа, ля. Блядь. Брат, быстрее, брат, в технику! А я тебя обнимаю за талию. Да. Ты как лучи ночек луны, бесконечно нежны. Да. А это Пена кавер делает? Да. Делает грязь, то есть. Да. Брат, а че мы аирдроп не взяли? А зачем он нам нужен, обложить его некуда? Ты как вечный лучик луны, бегаешь на нужды. Пена, направо, заткнулся. Направо, направо. Чука махал хуя хана, вау, тика ма, вау, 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 вау. Ну, часть, да. Часть еще все-таки есть пробел некоторые. Я пончик. И что дальше? Брат, сиди до последнего. Не давай воли эмоциям. Брат, давай.
Брат, братишка, ты как? Не братик, привалил. Я тебя сейчас выручу. Не выручу. Я тебя убили. Теперь ты один. Как так, брат? Брат, ты... Я понял все. Обстоятельства решают вопросы. Кого нах... Мансуй. Блять. Брат. Ебать, ты просто вжижишь. Блять. О. Я не смог, меня Алиса убила, шлюха. Сука, блять, я хочу залезть, понял? Залезть, хотел на дырочку сесть. Блять. Я подался! Подался! Этого хотели, этого ждали. Получайте. Это, почему ты здороваешь всегда с зеблами перед потоком, а пены нет? Потому что пена незваный гость здесь. Его присутствие всех кумарит, ясно. А можешь его подозвать, я ему кое-что сказать хочу. Пена! Сюда иди. Чего там? Пена, на, раскумарься. Ммм, як пахне. Иди на. Извини. Что понюхай, еб***ь. Чё ты, блядь, смотришь? Сука! Лёх, ты пришёл! Один пёрнул, вторая тварь пришла. Собрались как-то два пиздобола. Одному 35, второму хуй поймёшь сколько. Шо один долб***, шо другой. Это пиздец. Да чё ты ляпаешь вообще? Иди нахуй. Не пытается как-то проявить какую-то силу, какой у них нет. Вечно пытаются, типа, да, какую-то тактику там предпринимать. В итоге все приходит к тому, что они вот, ну, обсираются и все, то есть умирают. Ну там вот. Бачатами как-то старается руководить. Ну что такое бачат? Ну что это такое? Он у них чисто так вот, знаешь, как Петрушка, короче. Вся команда с него хек ловит и все. Ой, ты. Все в порядке? Я куда-то стрельнул, но не пойму куда. Как будто мимо. Come to lady, come come my lady, you can miss us, sucker baby. Come my lady, come come my lady. Закни рот, пожалуйста. Отвлекай. Техника почти умирает. Но мы сейчас новый налутаем. Come, my lady. Сука, блядь. Брат. Ага, братишечка, умираешь ты, да? Ребята, я тебя должен спасти, я это чувствую. Я на лестнице, это сейф. Я пончик, ба. О, определи. Ты убил чела, а его машина убила меня. Я пончик. Спасибо, братик. Come, my lady, you come on, sucker, baby. Спасибо. Спасибо, родной. У тебя как дела? Брат брату всегда поможет. Ты робкий лучик луны. Ты, твои глаза так бесконечно нежны. Удалю. Постой. Я дурак, ничего не знаю. Сижу в подвале тихой ночи. Я совсем один мам. Я не понимаю, зачем тянуть, ну, как бы столько времени перед фокусом, когда можно будет сразу. Я не пойму, мам, за что мне? Я хочу проспать. Брат, что там за хуйня? Я вообще не мечтаю, это лечь. Если что, голосовой ключ на сегодня. Ой, блядь! Да ладно! Брат, брат, садись обратно! Брат! Я хотел, ну, извиниться. Брат, ну как так, а? Я снимаю шляпу. Я тоже раздеваюсь. Сейчас. Это пиздец, брат. Я даже бороду снял, брат. Надо поток удалить будет. Я могу просто выйти из техники
и стрелять все по челам. За тобой выехали. Блядь, Вова! Блин, бро, блядь. Вова, блин, ну это Батуа, да, это он все. Вова. Прости меня, пожалуйста. Ой. Слева мне отдам. Вот, смотри. Это для Вова. Вова, посмотри, к чему ты пришел. Точнее, везде. Нет, я понял, не вернусь обратно. Красиво отлетел, кстати, как. Все, Вова. Все. Или мне тоже спрыгнуть, а? Проспаться на рассвете и любоваться закатом и мечтать о вечере. Нет, я виноват был в этом, поэтому нет, брат, я... мы оба виноваты. Мы оба соучастники. Поэтому ты отдал свою жизнь, и я в бою докажу, на что я способен. Если я не достоин быть воином, то я не достоин. А если достоин, то я выйду победителем, брат. Все, патроны есть? Теперь в зону надо, брат. Да, братишечка. Мост правее, да. Правее, правее мост. Бля! Я понял, в принципе. Опозорился опять. Это кто сказал? Пенуар. Я хочу машину. А с какой там фазы зон начинает ебать? Братик, уже. Ой-ой-ой. Пиздец, блядь, пацану номер от того, что Владимир пришел и дал указание нам действовать так, как надо, Володе. Тихо. Ты как яркий лучик луны, согреваешь меня. День ото дня. Пена, не надо, и так плохо. Да, после таких песен ты явно не рукопожатый. Пена, завали ебало, а. Ты как яркий лучик луны, бесконечно снежный. Вот и сейчас, пока ты сидишь на паре, стараюсь выразить все чувства на гитаре. С головы и сердца, в нотах и в стихах, рассказать о том, что видел я в твоих глазах. Мама, мне стыдно! Мам! Не, брат, не надо стыдиться. Ты мои песни не слышал. Слышал. Да, если бы Олька была птицей, я бы стал бы ее личной императрицей. Эх, если б море было пиццей, я бы стал бы подводной птицей. Чё, ебаньку? Нет такого. Подводных птиц не бывает. Как не бывает? Русалочка. Про чё здесь птица вообще? Она чё, летает, что ли? Иди нахуй отсюда. Расскажите анекдот. Да. Русалочка села на шпагат. Колобок повесился. Ладно, Буратино утонул. На минуточку, одному 34, другой, судя по всему, тоже недалеко ушел. А кому 34 здесь интересно? Главное, чтобы, знаешь как, чтобы она об дерево не ударилась. И якобы я хлопнул. Хлопнул, нечисть. Бач, как у тебя дела? Видал, как он шкирится? Ну, опа, бля, брат, упала! Китарика, блядь. Только бы они ее не схватили первое. Не схватят. Человек не нужен, как лекарь во тьме, а я дурак, ничего не знаю, сижу в подвале тихой ночи, я совсем... Ключи от первого лица. Оля, сука. Это антипуля типа? Но не, он не бессмертный, он видишь, там тоже есть. Но зато полный бак у нас теперь.
Япончик. А как стрелять с него? Никак, брат. Давай нет. Машину возьмем, может. Тогда нахер. Нет. Прикольно, блин. Брат, ты маневрируешь сильно. Да, школьные тела пытаются технику остановить. Ты видишь, что делается? Наверное, музыку. Я не мужчина. Сука, на крышах в соломе прячется, да? А Владимира ты не видел случайно? Нет, нет. Ну так. Блин, а Вовы нету. Ну, а кто написал, что он за зоной умер? Да не, вообще нормально, просто вывихнул немножко. Брат, брат, сука, зашкирился конкретно. Гранаты, ничего такого нету. Ну сейчас его зона выебет. Я вижу его. Ебать, а Владимира не было. Брат, потому что я допустил ошибку. Блять, брат, когда? Перед тем, как мы убили последнего. Опять ты виноват, да? Да. Блин, брат, я не знаю, что делать, блин. Я думаю, что нужно как-то исправить ситуацию. Можешь исполнить свой рэп? Вот тогда новый, пожалуйста. Вот этот пролучик этого луны. Ты яркий лучик солнца луны, согреваешь меня. Ты сейчас сидишь на паре, а я играю на гитаре. Yeah.